Всем привет, ребята. Volkswagen. Ну, бусик. Знаменитый бусик. Шаровая опора верхняя. Ужасно скрипела, не могли долго найти причину. Нашли, но так как она здесь не совсем разборная, с помощью саморезика и лэмочки просверлили небольшую дырочку и налили туда маслечко. Сейчас лэмочка сюда ставится. Ставится и закрутится. Ну, короче говоря, до ремонта она доездит, пока новую шаровую найдем. А то ужасный был скрип. В принципе, кому будет полезно, ну, скажите спасибо. Ладно, всем довольны. Всем пока.